Динамо виходить у чверть фінал зимового кубку, але якби, гра потребує покращення, це так погляд зі сторони. А, власне, прокоментуйте поразку своїх підопічних у матчі з Донецьким шахтарем. Ігра Ну, то, що ми требували від ребят при контролі м'яча відходити на свою половину поля. забили гол на контратаке хороший после фланговой передачи Скрипника Волошин замкнул. Но потом, ну, наверное, как сказать, наверное, потеря какой-то концентрации. В простой момент идет передача во фланг. Нету ни одного соперника. Базилеев, вместо того, чтобы развернуться, выносит аут неразбираемых игроков, доставляет соперник мяч в штрафную получаем буквально после того, как забили гол, через две минуты получаем. Понятно, что команда «Шахтера» обучена, ребята на год моложе, и желание, наверное, у них зашкаливало. И, наверное, это тоже сыграло свою роль. Поэтому в перерыве, после того, как пропустили еще второй мяч с пенальти, Антон Боль там ну, понятно, что ну, это тоже не хватило холоднокровия, человек может там не определился, что уже штрафная линия, штрафной. Судья дал 11-метровый, ну, пропустили. Старались ребятам в перерыве донести до них, что э, все-таки надо играть в футбол. Ну, вы же понимаете, если команда... Э, не выполняет то, что от нее требуется, не контролирует мяч, проигрывает единоборство, э, потеря концентрации, все это приводит к э, печальным последствиям. Во втором тайме ну, такая обоюдная игра была, правда, и мы могли забить, там выход Попова один в один не забил, наверное, сразу же оборотка, там момент, когда Фаста выручил после дальнего удара. Ну, в принципе, игра оставила двоякое впечатление. Во всяком случае, мы прошли дальше, но понятно, что нас не устраивает результат и в первую очередь качество игры наших подопечных. Это самое, наверное, большое расстройство. Хотя казалось вроде бы, ну, будем говорить еще, что мы целенаправленно так не готовились к играм. В принципе, мы выполняем тот же объем работы. Может, ребята где-то подустали, у кого-то, может, какие-то повреждения, но это не оправдание. Будем разбираться, будем стараться, будем улучшать нашу игру и повышать, дай бог, мастерство наших подопечных. З приводу майстерності все ж таки результат будується на індивідуальній майстерності. Ви вже відзначили Пастова, який зробив близько чисель в другому таймі, не вистачило майстерності керу Попову. Коли от воно це приходить, ясно, що це, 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 це гравці академії, які розвиваються, ростуть. Все залежить, мабуть, йде все від голови. В тому плані, коли футболіст уверен, В своих силах, когда он может принять, отдать, когда техническая база ему позволяет выполнять на поле элементарную даже простую передачу, не выбить мяч в аут, а отдать своему и продолжить э, атаку, потому что без игры в пас, без держания мяча мы же даже не можем дойти до ворот соперника. А если мы теряем мяч, неуверенность игроков... Где-то он ошибся уже вместо того, чтобы собраться, там он уже начинает переживать, начинает себя загонять. Это во многом, ну, конечно, техническое мастерство, но в первую очередь это психологический фактор, когда вот все идет с головы. Целостное запитание с приводу Назара Лошина. Он в каждом матче. в протистоянні з Донецьким Шахтарем по одному голу. Цього достатньо, щоб вийти в чвертьфінал зимового Кубка Дюфлу. Тобто це гравець, так би мовити, одного забитого м'яча? Ну, Волошина, там були проблеми зі спиною. Ми теж не знали, буде він грати, не буде. Але він сказав, що він може грати і хоче. В принципі, він Хороший футболист, и как бы там ни было это тоже фактор. Если человек классный нападающий, но ну, игра нападающего любого человека зависит от коллектива. Футбол коллективная игра. Да, он не Месси, когда даже Месси может решить индивидуально, но все-таки команда все-таки строится не на одном человеке. Тот же сегодня скрипник прошел, отдал ему. Если бы скрипник не отдал, он бы не забил. Ну, по сравнению с тем, что в первой игре он там да, исполнил, взял на себя, пробил. Это да. Так что мы ему говорим: ты забил, но ну, просто-напросто на этом нельзя останавливаться. Надо стараться работать на команду, да, заставлять себя играть в обороне. Потому что гол, который нам забили с Аута, там он не доработал. Вы знаете, что надо на чистых мячах футбол сейчас не играют. Помимо того, что ты создаешь какие-то моменты, играешь на атаку, ты еще должен работать и на оборону. Поэтому мы стараемся. Да, у него это один из наших ключевых игроков. но все равно он должен прогрессировать, и быть острее, полезней и результативней.